Итак, снова здравия, друзья. Часто задают вопрос, что делать при простудах. Самый-самый, наверное, простой способ и оптимальный – это два продукта, которые я уже использую больше года, и они дают очень хороший результат. Это Solberry H и Argent Max. Почему именно они? Ну, давайте скажем, почему. Argent – это понятно, он подавляет и блокирует ферменты, которые отвечают за репродуктивную систему у бактерий, грибков и вирусов, да. А вот что касается Солбери, это продукт, который содержит, сам по себе является сублимированным экстрактом облепихи, но главным, наверное, в нем будет то, что помимо всех самых полезных свойств облепихи, богатства витамина С и так далее, наверное, самое важное, то, что делает у нас в организме этот продукт, это он борется со слизью, ребята. Вот все насморки, кашли, бронхи, чтобы вы понимали, причина возникновения вирусных, простудных и тому подобных заболеваний – это в первую очередь почва, которую вы создаете неправильной пищей. То есть пищей, богатой на углеводы, быстрые углеводы, которые легко образуют слизь. Крахмалистая, углеводистая пища, перегрузка мясным питанием, в частности, можно сказать, еще смешанное питание белково-углеводное. Оно создает слизь, которая является идеальной питательной средой для бактерий и грибов. Соответственно, появляются эти проблемы. Что я советую? Капсулка Argent Max, 2 капсулки Solberry H, на полстакана воды за 20 минут до еды 3 раза в день при простудных заболеваниях. Слизь начнет активно отходить, выходить, так как Solberry содержит большое количество органических кислот, помимо всех полезностей, я не буду их перечислять. Я опишу самое важное. Он борется со слизью и является мощнейшим антиоксидантом, то есть восстановителем поврежденных клеток. Соответственно, эти два продукта номер один при простудных, вирусных и грибковых заболеваниях. Коктейльчик называется бомбочка, то есть 1 Argent Max на полстакана. Растворяем капсулку, да? Высыпаем капсулку и высыпаем 2 капсулки Solberry H. Настаиваем 3 минуты и пьем. Можно от 3 до 5 раз в день в случае простудных заболеваний. У детей доза меньше, у взрослых больше. Детям 2-3 раза, взрослым до 5 раз в день. Удачи всем, будьте здоровы!